учиться не хочу. Сам любого научу. Я известный мастер по столярной части. У меня охоты нет до поделки мелкой. Вот я сделаю буфет. Это не безделка. Смастерю я вам буфет. Простоит он сотню лет. Вытешу из елки новенькие полки. Наверху у вас сервиз, чайная посуда, а под ней просторный низ для большого блюда. Полки средних этажей будут для бутылок, будет ящик для ножей, пилок, ложек, вилок. У меня, как в мастерской, все, что нужно, под рукой. Плоскогубцы, и пила, и топор, и два сверла, молоток, рубанок, долото, фуганок. Есть и доски у меня, и даю вам слово, что до завтрашнего дня будет все готово. Зажужжала пчела, зажужжала пила, зажужжала, как пчела. Пропилила по доски, вздрогнула и стала. Будь-то в крепкие тиски на ходу попала. Я гоню ее вперед, а злодейка не идет. Я тяну ее назад, зубья в дереве трещат. Не дается мне буфет, сколочу я табурет. Не хромой, не шаткий, чистенький и гладкий. Вот и стою я столяром, заработал топором. Я по этой части знаменитый мастер. Раз, два, по полену. Три, четыре, по колену. По полену, по колену, а потом врубился в стену. Топорище пополам, а на лбу остался шрам. Обойдусь без табурета, лучше рамы для портрета. Есть у дедушки портрет бабушкиной мамы, только в доме нашем нет подходящей рамы. Взял я несколько гвоздей и четыре планки, да на кухне старый клей оказался в банке. Будет рама у меня с яркой позолотой. Заглядится вся родня на мою работу. Только клей столярный плох, от жары он пересох. Обойдусь без клея, планки я прибью, чтобы рамочку мою сделать попрочнее. Как ударил молотком, гвоздь свернулся червяком. Забивать я стал другой, да согнулся он дугой. Третий гвоздь закладил, шляпку на бок своротил. Плохи гвозди у меня, не вобьешь их прямо. Так до нынешнего дня не готова рама. Унывать я не люблю, из своих дощечек я лучинок наколю на зиму для печек. Щепочки колючие, тонкие, горючие, затрещат, как на пожаре, в нашем старом самоваре. Тут весело горят, а ребята говорят: иди, столяр, разводи самовар. Ты у нас не мастер, ты у нас ломастер.